День Кременчуга. А ведь именно 29 сентября 1943 года Кременчуг был освобожден от войск немецкого. что молчишь? Случилось что-то? Что, что кто-то умер? Не молчи. Не плачь, жена моя родная. Люби меня и верно жди. Над гладит И стал молодым и узнал Кровь горячая стыла в снегу, Наши диска, а силы иссякли. Медсестра, дорогая Анюта, поползла, прожила, живой. Первая девочка доброволец Кременчуга. Я училась в Вершинках, Я пришла в окопные края, где был мать, примат. Но не думайте что мы себя были плохо. Нет, нет. Бойцы нас любили. Очень любили. Я всю войну не в Мецамбате, не у санчасти. Я всю войну прошла на передовой с бойцами.